Доброе утро, всем доброе утро. Как шикарно вставать вместе с солнышком, встречать его. Это то самое лучшее, что можно для себя сделать. Ну и, конечно же, напоминаю, что сейчас скидки кора муравьиного дерева. Это то, что заменяет разные фармацевтические антибиотики, то, что помогает нашему иммунитету, а не уничтожает. Поэтому приобретите, пусть кора муравьиного дерева всегда будет у вас в аптечке, и пользуйтесь на здоровье. И, конечно же, пейте воду. Еще раз доброе утро, прекрасного всем дня.